В Юманжелинске очень популярно разведение голубей. Почти в каждом дворе можно увидеть незатейливое сооружение с живущими внутри пернатыми. Герои нашего сюжета занимаются разведениями птиц очень давно. Виктор Фотин живет в частном доме и держит голубятни. Виктор Владимирович души не чают в своих питомцах. Разрешает беспрепятственно разгуливать по двору, стучаться клювом в окно и летать сколько душе угодно. Его голубей просят на фотосессии молодожены, и он с радостью соглашается. В его коллекции около 70 особей. Есть простые есть и закрылые, а есть и декоративные. Ну, голубями занимаюсь с детства. Двухчубые есть, хохлатые, сатные всякие есть. Просто от души, зачем мне коммерческая? Следующий герой нашего сюжета Вячеслав Попов. Живет в городской квартире по улице Ленина. Во дворе вместе с соседом организовали голубятню. Занимается Вячеслав Александрович своими птичками свободное от работы время. Ухаживает, кормит, иногда разговаривает с ними. Разожу их, держу с детства родители держали меня. Ну, всякой породы у меня меняю периодически. Корм дорогой, приходится покупать 6-7 мешков на зиму, на зиму, а то там подкупаешь. Ну, желательно, хотелось в статных развести, не получаться, дороговато. Цены на пернатых колеблются от 1 до 5 тысяч рублей за особь. Все зависит от породы голуби. В основном голубеводы стараются брать сразу пару в расчете на производство потомства. Каждый новый вид голубей – это гордость для заводчика. Любители меняются между собой птицами и выводят новые виды. Хотелось бы многое, тут Николаевские у меня бабочки, сатные есть, павлины. И вот поднятые, павлины, вот так пушистый. На бабочки вот они летают по-другому. Бакинцы бьющие, крутятся, вертятся. Если начал заниматься голубями, то это на всю жизнь, считают наши герои. Увлечение передается из поколения в поколение. Голубеводство сочетает в себе спорт, эстетическое наслаждение, воспитывает у человека истинное чувство любви к животным и бережное отношение к природе. Если вы хотите рассказать о своем домашнем питомце, звоните по телефону 2 18 61 и становитесь героем рубрики «Усатые полосатые».